Смотрите, это как в детстве морской бой. Сейчас. Вот это корма. Ну-ка, дай посмотрю. Сейчас. Дай посмотрю. Как наши предки, покорные нужде, подняв руки к небесам, молили о дожде. На абордаж? Я у неба просила мне послать такого, как ты. И туча солнце затмила, это дождь моей мечты. Дай посмотрю. Лей дождь мечты, аллилуйя, лей дождь мечты, сильней, лей дождь мечты, аллилуйя, лей дождь мечты, сильней. Дайте монетку, Николай Владимирович, а? Ваня, у меня мелочи сроду не водилось. На 100 рублей иди разменяй. Раскаты грома разносятся в ночи, гроза гремит во мне, а небо все молчит. Наконец я узнала свой синоптик в сердце моем, что все, о чем я мечтала, прольется с небес дождем. Лей дождь мечты, аллилуйя, лей дождь мечты, сильней. Бегом из дома, хочу хоть ночью, хоть днем вымокнуть под тем дождем. Лей дождь мечты, аллилуйя, лей дождь мечты, принеси его сильного, нежного, умного, доброго, но главное, что моего. Помоги, природа, ты же тоже женщина. Ночью новогодней вера в чудо всем нужна. Ангелы, прошу вас, что-то в небе подкрутить, чтоб как снег на голову быть, мне его получить. Лей дождь мечты. Давайте их торпеды, а, Николай Владимирович? Рано. О! Торпеду им! Рано! Давайте им торпеду туда! Туда. Рано. О!